Всем привет! Мы снова на канале Наша Ваша Кухня. Сегодня будем готовить сироп из подорожника, лечебный сироп. Для этого нам потребуется сахар и листья подорожника. Пропорции по объему соблюдаем 1 к 1. Готовить сироп сегодня будем из подорожника ланцетного. У него удлиненные листья и он очень качественный в качестве сырья. Сироп подорожника применяется от простудных заболеваний, дыхательных путей и воспалительных явлений в области рта и горла. Нарезаем листья подорожника кусочками и слоями, чередуя с сахарным песком, выкладываем в стеклянную банку. Последний слой, верхний, должен быть из сахарного песка. После этого даем двое суток постоять в банке в тепле, чтобы растворился наш сахарный песок, и убираем в прохладное место на 2 месяца. При этом перетряхивая содержимое банки 2 раза в неделю. По истечении 2 месяцев переливаем выделившийся сироп подорожника в стеклянную баночку через ситечко и убираем на хранение в холодильник до востребования. Принимаем сироп по необходимости 3 раза в день за 20 минут до еды по 1 чайной ложке. Желаю всем здоровья, вы это сможете, подписывайтесь на наш канал.